Готов себя, церковь, готов. Смотри, приближается время, когда охладеет любовь, умножится грех и сомнения. Готов себя, слышишь, готов. Смотри не плотскими глазами, держись исповеданных слов и не отрекайся делами. Встряхнись, мир готов поглотить, смешать тебя с грязью обманом. Не дай же себя ослепить в угоду всем дьявольским планам. Вставай, вот предатель идет, держись, нет, вцепись в Божью руку. Беда всех нас переберет и скорбь нам окажет услугу. Раскроет, кто друг, а кто враг, засветит все лица без грима. Все взвесит на верных весах, сквозь сердце проникнет незримо. Все выплеснет, все сколыхнет, покажет, чем душу питали, где правда, где блеф, где расчет, все ракусы спорной медали. Последнее время, беги, беги сквозь плевки по разлому. Я слышу Христовы шаги, беги от соблазна к святому. Готов себя, церковь, готов. Светильник заправ до затмения, собою займись не злослов, храни себя от заблуждения. Смотри, что тебе не упасть, чтоб кто не престил тебя ложью. Не дай свою веру украсть и к адскому бросить подножью. Пока еще день, торопись, все громче удары набата, терпением прок запасись. Войною пойдет братца на брата. Склоняйся почаще мольбе, когда будет Бог на пороге. Смотри, чтоб тот свет, что в тебе, тьмой не оказался в итоге. Готов себя, слышишь? Готов, день черный уже наступает, да не охладеет любовь, ведь только она нас спасает. Слава Богу.